राजा माधव कुंज विहारी जय गोपी जना बल्लभा जय गिरिवर धारी जय गोपी जना बल्लभा जय गिरिवर धारी जय राजा माधव कुंज विहारी जय राजा माधव जय कुंज विहारी जय यशोदा नंदन व्रज जन नंदन यशोदा जीवन व्रज जन नंदन यशोदा जीवन व्रज जन जमुनतिर वन सारी जय कुंज विहारी जय जमुनतिर वन सारी जय कुंज विहारी जय राधा माधव कुंज विहारी राधा माधव कुंज जय गोपी जना बल्लभा जय गिरिवर धारी जय गोपी जना बल्लभा जय गिरिवर धारी जय राधा माधव जय Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, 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 Hari Hari, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Nitai Gaur Premanande Nitai Gaur Premanande Nitai Gaur Premanande
ओम मगन तिम्राम सजानंदन सलक्षया चक्षुर्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय इष्टदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः पञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमः महावदन्नाय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्नि गौरत्युषे नमः हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत श्री राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 Нельзя гирлянды отказываться, это считается милость. Можно потом снять, а отказываться нельзя. Хари Кришна. Нитай Гаур Преманенди. Oh, first of all, I offering my unlimited obeisance to my spiritual master, Nitrila Prabhishnu Vishnu Pada Shtodarasada Sri Sri Srimad Bhakti Sri Rupa Siddhanti Goswami Maharaj. After the same obeisance to offering my Sikhya Gurudev, Nitrila Prabhishnu Vishnu Pada Shtodarasada Sri Srimad Bhakti Vedanta Sri Lo Narayana Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свои поклоны моему дикша духовному учителю. Можно немножко погромче? Моему дикша духовному учителю Нитрила Прабхишну Вишнупада. Ашхата Рашата Шишамад Бхакти Шаруп Сиданти Госвами Махараджи, а также моему шикше духовному учителю Нитрила Прабхишну Вишнупада. Ашхата Рашата Шишамад Шили Бхакти Виданти Нарайна Госвами Махараджу. Всем вашнавам, вашнави гостям. Yeah, till today we are try listening some past time Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada. Сегодня мы будем слушать о жизни великого святого Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Прабхупады. Yeah. So Srila, tell you, you know, this Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, you are so much indebted to this Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada. If he did not get this material work, now he had tried to sit down here, doing some kirtan, listening to some glories of Lord, try to some chanting, put tilak, kanti mala. You know what you are trying to follow the some spiritual path. Only this is the mercy of Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada. Мы очень и очень обязаны ему. То, чему мы сейчас следуем, крохотному баджану, в наших силах, а именно ставим тилаку, повторяем на четках, встречаемся, слушаем карикатху. Всем этим мы обязаны именно Шриле Бхактисиддханте Сарасвати Прабхупаде. Yeah, and when before Prabhupada came, before
the ordinary person, they are not possible doing bhajan, ordinary person. You know, your sadhus is the all, until in the Prabhupada, after some disciple, you saw only their Manjari and Sakis, their eternal associate of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Radha Krishna, you know. But you are, you know, you are without, you know, you are without Sukriti person, then coming to spiritual life, doing bhajan, very, very, not, is not possible, you know. Before there, who is our Goswami is doing bhajan, Raghunath Das Goswami, only palm full, take some buttermilk, taking and whole day chanting Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Gaur Kishore Das Savaji Maharaj, anyhow staying under the tree, and staying where everybody could go Latin, there's some room, he chanting this name. And this all Goswamis, you know, very hardly they are bhajan. They have no any house, they are not nothing. Very hardly they are doing anyhow, sometimes cheap rice, you know, cheap rice. You know, very hardly they are spent this life doing bhajan. But, you know, but if you tell to us, you doing like this bhajan, impossible, you cannot do. Even one day you cannot do bhajan like this. So, you know, so you are a completely unqualified person, yeah, the spiritual life. Anyhow, they are giving some chance to us. Who is the, gave some chance to us? Only Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada gave some chance. You can stand up and write this side. Итак, всем то, чем мы занимаемся, мы обязаны именно Шриле Бхакти Сиддханте Сарасвати Прабхупаде. Прежде, когда люди совершали бхаджан, это были совершенно другие личности, совершенно другими качествами. До Бхакти Сиддханте Сарасвати Прабхупады у нас бы вообще бы никогда не было бы шансов совершать свой бхаджан. Совершение бхаджана, как тому обязывает, это жизнь Гуру Шрилы Гаура Кишоры Дас Бабаджи Махараджа. Что такое жизнь Шрилы Гаура Кишоры Дас Бабаджи Махараджа? Он жил просто на берегу, иногда ночевал под лодкой. Наши госвами, они жили под деревом. Они действительно отказывались от всего материального, от всех материальных удобств, от всей пищи, от воды, занимаясь своим бхаджаном. Вот это настоящая аскеза, вот это настоящий бхаджан. Рагунат Дас Госвами поддерживал свою жизнь тем, что просто принимал чашу молочной сыворотки. И все остальное время совершал свой бхаджан. До Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Прабхупады у нас бы просто никогда не было бы шанса вообще совершать свой бхаджан. Те личности, которые совершали свой бхаджан, если мы посмотрим, они все были саки, манджари. Вот они могут совершать бхаджан. А нам это абсолютно невозможно. Но Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада делал беспрецедентный подарок людям этого мира. Он подарил возможность начать свой бхаджан, дав Гаудия Мат. Он подарил возможность нам здесь собираться вместе и слушать об этих личностях. Он подарил нам возможность, нам бы никогда не дали посвящение до Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Прабхупады. Это возможно только сейчас по его милости. У нас никогда бы не было возможности не повторять святое имя, не наносить его, нам бы просто этого никто не разрешил. Мы бы об этом вообще никогда бы не услышали, не то чтобы нам об этом не разрешили. Все, что у нас сейчас есть, то, что к нам приезжают вайшнавы, то, что мы собираемся вместе, все, что мы проводим, этим обязаны именно Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупаде, который подарил нам такую золотую возможность. So he passed him making 64 Gauriya Math, you know? So this is the 64 limbs of bhakti. So he established 64 Gaudiya Math. And not only Gaudiya Math, 64. And also now you are Russia. You know Russia, Moscow. You know? Are you imagine the Moscow
where everywhere is the eyes, you are sitting here doing some kirtan, listening harikatha. No, this is how you do this thing here. Only the mercy of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Prabhupada. So you are got some chance here. So now coming question, how he have coming so much mercy for, you know. Before also so many person came, so many acharya came there preaching. But how there comes so much mercy to Prabhupada, telling who is the Prabhupada? He telling, this is Vrishabhano Sutta Dai Tano Charam Charana Sri Tarenosta Ramahat Mahadad Bhuta Pavana Sakti Padam Pranamami Sada Prabhu Pada Padam Vrishabhano Sutta Dai Tano Charam Charanasrita Renustanastama Mahadadbhuta Pavana Sakti Padam Pranamami Sada Prabhu Prabhupada Padam. Who is this? He is telling, she is the Radharani Nayanamani Manjari. She is the, who is the Radharani? Telling Radharani is the Karuna Kurumai Karuna Bharita. She is the Radharani, is the pool of mercy, embodiment of pool of merciful Radharani. No, she is the Ma, like this Ma. She is the, so she is the completely merciful. And this Radharani, this side glance, she is the take the form of Srila Prabhupada. What is the side glance? You know, this is the karuna coming, how the mercy coming, this is the, you know, this is the eyes. You know, you are telling, oh, Kripa Drishtikara Prabhu, Adhamara Prati. This is the, from this eyes he is coming. So telling this Radharani, this eyes, this mercy, he the take the form of Srila Prabhupada. So he is the, so much merciful. He says that there will be so much chance to, he's an unqualified person, he will give the chance to us to bhajan. Он говорит, ну вот посмотрите, вы сейчас находитесь в Москве, и вы сейчас совершаете киртан, вместе поете святые имена, слушаете харикатху. Но откуда появилась такая возможность совсем на другой стороне планеты, среди этих сугробов? Говорит, это знание было сокровенным и только лишь на святой земле над Гами, далеко не открытое для общего населения, даже в Индии. Это сокровенное знание. А теперь даже на другой стороне планеты, среди сугробов, можно совершать, исследовать этому сокровенному знанию, чтобы достичь самой высшей превосходной цели. Откуда появилась такая возможность? Именно благодаря усилиям и особой милости Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Прабхупады. А откуда у него появилась такая сила? Откуда он такой могущественный? И откуда он такой милосердный? Что это за личность? Эта личность обретает свою силу, он Вришабхану Сута Дайтану Чарам. Потому что он получает эту силу от Вришабхану Радики. Он получает эту силу непосредственно от этой доброты. У доброты есть самый красивый образ, это Шримати Радика. У доброты, у милосердия самый красивый образ Шримати Радика. И Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада является одной из ее ближайших подруг, одной из его ближайших проявлений. Иногда мы, например, просим у великого Вайшнава, пожалуйста, пролейте на меня свой милостивый взгляд. Если мы, например, помним Шрила Гурудева, как иногда мы хотели получить этот любовный взгляд, потому что именно вот этот любовный взгляд и дает силы нам на весь баджан в течение всей нашей жизни. Именно этот взгляд питает наш баджан. И вот Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада — это вот этот взгляд полный силы и любви Шримати Радхики. Он Наяна Мали Манджари. Он любовный взгляд Шримати Радхики. Именно поэтому он и обладает такой силой. Это Каруна Курумай Сита. Шримати Радхика, она олицетворение всего сострадания. Она Каруна, Каруна Мои, Каруна Бхариты. So he is the so much merciful. So what is the desire of Shrimati Radharani? This high class. What is the desire? Her desire is the always how to please to Krishna, Krishna Seva. Yeah, this is Krishna Seva, is this desire. So whole world is the spread, this
in the Krishna conversation, is the spread whole world. So Mahaprabhu, you know, he have some Bhavishavani. One day coming in such a time, whole world became Krishna consciousness, and everybody happily chanting this Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Ram Ram, Hare. This is the desire of Mahaprabhu. Even, you know, so many devotees try to fulfill this desire, but who is the complete fulfill this Mahaprabhu desire? Tell it the Bhakti Siddhanta. Сарасвати Госвами Прабхупады complete fulfill desire. У Шри Чайтаньи Махапрабху было желание. Одно из его сокровенных желаний — это подарить эту высшую, прекрасную форму любви этому миру недостойных джив. И кто же осуществил это заветное желание? Именно Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада. Yeah. So Махапрабху coming this world, you know, telling them that behind this whole regime. So like this, you can start to see Prabhupada also came this material world. He also can look this behind this whole regime. More. You know, so why Mahaprabhu came this world? They telling this is the, you know, general, this is the region is the, you know, this Kali Yuga Dharma is the Harinama Sankirtan, this Kali Yuga Dharma. So he came to establish this theme. Like this Prabhupada, you know, even Prabhupada also came this material world, also he spread this holy name whole world, you know, he spread the whole world, spread this holy name, and himself spread and sent this disciple also, and his disciple and disciple also still now whole world they are spreading this holy name. Можно провести аналогию, точно так же, как у Махапрабху было четыре основания или причины, чтобы прийти в этот материальный мир. Точно так же и у его спутника Шрилы Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупады. Так же, как Махапрабху хотел подарить это знание и этот баджан, эту практику людям этого мира, то и сам Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада, и его ученики, и ученики его учеников до сих пор исполняют это желание. Yeah. So, you know, yes, tomorrow, yesterday you heard, then some trees so much glory, when this fruit is the very good fruit, then this is the so much glory of this tree. Yeah. So you can say, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Prabhupada in a tree, but their fruit is the, they are not any ordinary fruit. Fruit is coming there. Very high class of fruit is coming there. What is this fruit? This fruit is the our all Guru Varga. You know, our all Guru Varga. Srila Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj, Bhakti Sarva Siddhanti Goswami Maharaj, Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, you know, there is the Bhakti, the Ban Goswami Maharaj, Bhakti Saranga Goswami Maharaj. You know, like they are telling Prabhupada like one touchstone. When some iron can touch this gold, touch stone become gold. You can see Prabhupada, one disciple, they are not ordinary person. They are very, very good food. The whole world they are preaching their name. Как я уже вчера говорила, что любое дерево, оно оценивается именно по плодам, которые оно дарует. Если сладкие плоды, значит это очень хорошее дерево. Посмотрите, какие сладкие плоды принесло дерево Прабхупады. Какие у него ученики, мировые проповедники, такие как Шрила Бхактивиданта Свами Махарадж, один фрукт. Другой фрукт Шрила Бхакти Ракшаши Дарга Свами Махарадж. Третий фрукт Шрила Бхакти Прагьяна Кешога Свами Махарадж. Четвертый, пятый, шестой Бхакти Саранга Свами Махарадж, Бхакти Храдой Бон Махарадж, Бхакти Виластирта Махарадж. Какие замечательные! Бхакти Дайта Мадхава Госвами Махарадж. So, they are, he probably like touchstone. Шрила Прабхупада, он как чинтамани, он как философский камень, который при соприкосновении мог обращать все в золото, самое высшее золото. Yeah. So, this is Prabhupada, spread holy name, whole world. This is the first regime. Till the second region, why Mahaprabhu coming? Oh, when the Advaita Acharya, when he saw, when came this material world, Advaita Acharya, when he saw, what are doing people? They are not doing bhajan. If there are some money,
they are used very nonsense way, you know, very nonsense way using. If somebody reading Bhagavad Gita and Bhagavad also, each other doing only quarrel each other doing. And anyone not doing bhajan, drinking, eating, this all kind of nonsense thing, this thing. Now Advaita Acharya is the, you know, he's the Mahavishnu, his duty is the maintaining this world. You know, how is the maintaining this through the spiritual name? So when Bhaktivinoda Thakur, when he came, when he saw, you know, when he saw situation of this material world, how everybody go to nonsense way. Yeah? And nonsense way, anyone not doing bhajan, or somebody even telling, oh, you are coming Chaitanya line of Chaitanya Mahaprabhu. They are telling, but some Babaji, Mataji, and they are smoking, drinking, and they are doing some nonsense thing and telling, oh, you are devotee of Mahaprabhu line. You know, when somebody listening, oh, you are Mahaprabhu line, such a nonsense person. Yeah? So when Bhaktivinoda Thakur came, when he saw this thing, then he writing so many scripture and he prayed to, this is the Bimala Devi, Bimala Thakur. Bimala, you gave such a one son who is the, you know, who is the spread this Mahaprabhu Suddha Sanatana Dharma whole world. Then in the mercy of Sri Bimala Devi, Srila Prabhupada, then he took birth. So his name then gave to Bimala Prasad name. Итак, предыстория Шрилы Прабхупады. Когда его отец и гуру Шрилы Бхактивинода Тхакур пришел в этот мир, что же он увидел? Сразу, буквально спустя, после Шри Чайтаньи Махапрабху, прошло всего лишь каких-то 300 лет, что в космическом исчислении это просто вообще мгновение, от всего учения, которое приносил Чайтанья Махапрабху, и то, что делали наши госвами, писали работы, ничего не осталось. 300 лет каких-то прошло. Он увидел, что есть последователи Шри Чайтанья Махапрабху, но это не бхакти. То, чем занимаются они, это обман, разврат, спекуляции, и как угодно называется, но это совсем не то, что приносил Шри Чайтанья Махапрабху. И Шрила Бхактивинода Тхакур, расстроенный положением дел, он видел, что те, которые называют себя последователем Чайтанья Махапрабху, они просто его позорят, доброе имя. Если кто-то скажет в обществе о том, что я последующий Чайтанья Махапрабху, люди будут отворачиваться от него, потому что знают, что человек абсолютно бесчестный, человек абсолютно не следующий ни чистоте, никаким принципам. Вот так в это уже превратилось движение Шри Чайтанья Махапрабху в то время, когда пришел Шрила Бхактивинода Тхакур. И тогда он начал молиться. Он обратился за помощью к Вимала Деви, Джаганатха Пури, молился о том, чтобы пришла такая могущественная личность, которая бы коренным образом изменила такое отношение к Шри Чайтанья Махапрабху и ко всему движению. Yes, his name Vimala Prasad. Именно поэтому ребенок, который родился, получил имя Вимала Прасад или милость Вимала Деви. Шрила Прабхупада ки. So this Prabhupada, this is the second, the third vision, you know, Mahaprabhu came this material world, anarpita charinchirat karunaya vatirna kalau samarpita urnata ujjala rasan so bhakti shriya. So Prabhupada, he came this material world, he want to give this anarpita charinchita praying, you know, one day Brahma, you know, one day Brahma, who is praying, Sri Mahaprabhu, one day Brahma Chaitanya Mahaprabhu want to give this Braja Prem, this is the Manjari mood. You know. So Prabhupada came this material world. So Prabhupada always he the instruction, there are so many instructions, there are Prabhupada so many times he mentioning, what is our aim and object? Well, our aim and object is the one food dust of Sri Rupa Goswami. You know, Rupa Goswami, one food dust you want only with Rupa Goswami. But when Prabhupada came, what happening? When Prabhupada saw the situation of this material world, so many apasampradaya they are sahajiya, aul, baul, neda, nedi, darvesai, sakive. You know, there are so many nonsense persons, they are, you know, preaching lots, but there are so many sahajiya. So Prabhupada think,
when I one nice seed and planted this earth, if this earth is very nice there, but there already there is so much dirty, you know, so many forest. First necessary you can cut this forest and make this earth very nice, then planted some seed. So Prabhupada, you know, so called Sri Rupan Gavirudhava Siddhanta Dhanta Harine, you know, opposite thing of this, you know, this is the four place thing in Kali. You know, everywhere the Kali is the, everywhere this Kali, everywhere Kali. So Prabhupada came, he tried to cut this jungle. Итак, пришел Прабхупада и увидел положение дел в мире. Он пришел сюда, чтобы посадить семя бхакти в этот мир и для того, чтобы вырастить здесь прекрасную лиану бхакти, чтобы помочь превратить всех в счастливых. Читание Махапрабху пришел сюда по этой миссии. Нарпита Чаримчарат Каруна Ватирнах Карал. Чайтани Махапрабху пришел сюда, чтобы подарить самую прекрасную форму счастья, самую прекрасную форму любви Унату Джвала Раса Свабхакти Шриям. Для этой цели пришел Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада. Но для того, чтобы что-то взрастить, для этого нужна очень хорошая почва. Только лишь если почва хорошая, тогда можно сажать. А вокруг ведь даже не было ровной поверхности, были джунгли непроходимые. Какие там были непроходимые джунгли, среди которых собирался посадить это семя? Сайки, Беки и другие апа-сампрадаи. Одни считали Махапрабху, имеющий личную связь с Гададхаром пандитом, непонятно в какой форме. Другие поклонялись Махапрабху как своему возлюбленному. Третьи имели те или иные концепции о том, как именно через разврат ты можешь понять Мадхура расу. Самые различные формы. Для того, чтобы посадить среди всего этого, невозможно говорить о бхакти. Первое, что видел Прабхупада, сначала нужно убрать все эти неправильные представления о бхакти. Это первое, без которого это нельзя сделать. И он начал разрубать джунгли, как говорят вайшнавы. Он стал срубать эти окаменевшие уже деревья для того, чтобы потом эту почву взрыхлить и уже в плодородную почву посадить это семя бхакти. Yeah, see, many times, many places they're mentioning, we are want, our aim and objective is the one food dust of Sri Rupa Goswami. Many times, many places they're mentioning. Несмотря на то, что Шрила Прабхупада потратил свое время, бесценное время, на самое трудное, он разрубал эти джунгли. Он пришел сюда посадить семя, но ему пришлось разрубать джунгли и готовить тех, кто посадит потом это семя. Несмотря на то, что он занимался тем, что обличал негодяев, что они не занимаются бхакти, он обличал, он рассказывал, что не является бхакти. Это не бхакти, это не бхакти, это не бхакти, это не бхакти. Но все равно он часто говорил о том, что наша главная цель, он только еще намекал, это обрести пыль со стоп Рупы Манджари, но не объяснял еще пока совершенно об этом. Но очень часто он говорил, наша цель, цель Гауди Вашнав обрести пыль со стоп Вашнав. А так в основном все его лекции, вся его харикатха именно было на то, чтобы объяснить о том, как ужасно совершать материальную деятельность и как под видом материальной деятельности люди совершают так называемое бхакти. Yeah, I'm telling this is the fourth reason why Mahaprabhu came here and realizing the mode of Srimati Radharani. So Prabhupada, he is the ninth Mani Manjari. Yeah? He is the ninth Mani Manjari. He many times, my Gurudev publics in one scripture telling he is the Prabhupada, you know, two persons, they are looking two kind of Sri Prabhupada, maybe two, three kind of practitioner Prabhupada. Who is the ordinary person? Sri Rupanuga Virudhava, his name is the Bhakti Siddhanta Saraswati. You know, this title, that time
with a very, very intelligent person, very high class person. When he saw this Prabhupada intelligent, how Prabhupada is intelligent, that time, like this Prabhupada, not like this anybody person intelligent, that time of Prabhupada. Yeah? So, she is very high class, with very, very high class of intelligent, very high qualification here. So, that time all Vidwan, meaning Pandit, scholars there, gave Bhakti Siddhanta Saraswati. Saraswati meaning the demigoddess of this is the knowledge, you know. So ordinary person they are soft, is the very great knowledgeful person. So they are gave this Bhakti Siddhanta Saraswati. Ordinary person saw, oh, he is a very, very intelligent person, very, very qualified person. But he is the ordinary person they are saw. But who is the, he is this own association, everybody. They are saw, oh, Prabhupada, not ordinary person, he is the. Who is the Prabhupada? He is the Vrishabhana Sutta Daita Anuchara. Who is the Radharani? Nayanamani Manjari Prabhupada. He is not an ordinary person. So, sometime he releasing this mood of Radharani. You know, when the Navadip, when the Bhajan Mayapur, when Radhakunda Bhajan, that time this own Siddha Swarupa Nayanamani Manjari, he releasing this own mood. Итак, Шри Чайтанья Махапрабху, как следующей причиной, самой главной причиной, приходил в этот мир, чтобы самому наслаждаться любовью к Кришне. И по этой причине тоже Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада приходил. Он тоже приходил ради того, чтобы наслаждаться своим настроением служения, своим служением Шри Радхе Кришне, в своем качестве, как Манджари Шримати Радхике. Но не все это могли видеть. Мой Гурудев Шрила Бхакти Шаруп Сиддханта Госвами Махарадж написал книгу, в которых описывал, как по-разному люди воспринимали и видели Прабхупаду в обществе. Основное население людей было просто поражено его беспрецедентным интеллектом. Когда люди слышали его, когда люди соприкасались с ним, их просто поражал его интеллект, его ход мысли, его изложение, подчас совершенно непостижимый для большинства. In India, there is one university there, who is the principal of this university, something Prabhupada and this principal doing some discussing that Prabhupada very small age. The discussing, Prabhupada, you know, he called this all argument, you know, all argument. He doing such a established this some the argument with the principal, he sit in the chair and he passing the stool, he listening to this argument. Рассказывает такую историю о том, как интеллект Прабхупады поражал местных интеллектуалов этого мира. До какого состояния, например, это можно было видеть. Например, в Орисе есть такой город Бхуванешвар, и там есть такой университет, в Каттак рядышком там университет, я там была, и там Шрила Прабхупада учился в юности. Когда он еще был совсем юным молодым человеком. И вот там он просто поражал местных профессоров своим интеллектом. Астрология. Один профессор по астрологии, астрология это вообще очень и очень, очень трудный предмет. Прабхупада говорил о том, что в современном мире просто нет уже таких людей с тех сознанием, чтобы астрономию действительно правильно рассчитывать. Итак, Шрила Прабхупада, когда говорил о звездах, об вычислениях, о всех этих законах природы, однажды рассказывает ситуация, когда он одному профессору рассказывал о принципах мироздания, этот профессор, это произвело на такой эффект на него, что он просто испражняться начал. Он настолько был впечатлен, настолько это почувствовал такой шок от законов мироздания и о том, что перед тобой такая личность, которая так это может передать. Впоследствии этот профессор, который был деканом,
астрология, это вообще самое, самое высокое. Вот, когда мы говорим про джиотиш, про астрологию, там, в Индии, этим занимаются самые высшие интеллектуалы. И вот этот самый высший интеллектуал, потому что это декан университета по этому джиотишу. Все джиотиши, они учились там, а он являлся деканом, самым главным среди профессоров. И вот он, слушая от маленького мальчика, от юноши, вот такое на себе испытал. Он понял, что он вообще ничего не понимает в астрологии. И он предложил ему, он сказал: «Я не могу, я передаю вам свое место, я не могу поступить иначе». И он сейчас, наверное, Махарадж об этом расскажет. Итак, дорасскажу то, что до этого Махарадж говорил. Когда он предложил свое место Прабхупаде, Прабхупада сказал: «Я не пришел сюда, чтобы считать звезды». Но этот декан был настолько поражен, сказал, что даже если вы откажетесь, я клянусь, что никто это место больше не займет. Всю жизнь оно будет за вами. Я не смогу сесть на это место после вас. Вот такой был интеллект у Шилы Прабхупады. И до этого Махарадж говорил, именно поэтому, когда интеллектуалы этого мира смотрели Шилу Прабхупаду, они дали ему титул Сарасвати. Что такое титул Сарасвати? Сарасвати — это богиня знания. Они видели, что это олицетворение этого знания. Именно поэтому они не преданные, они просто интеллектуалы. Они просто за его знания еще до проповеди. Они дали ему этот титул Сарасвати. Шрила Прабхупада ки! Шрила! Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Прабхупада ки! Шрила! Шрила Прабхупада, where he took birth? He took birth in Jagannath Puri. Now coming question, why he took birth in Jagannath Puri? He is the Radharani Nayanamani Manjari, you know. So why he took birth in Jagannath Puri? Jagannath Puri place is the Biparlamba place, you know. There Biparlamba place is the Jagannath Puri. So, and since Chaitanya Mahaprabhu also, he also stayed in Jagannath Puri 18 years continue. And who is moved, he cannot realize in Golok Vrindavan, it is relation this Jagannath Puri. Why this Jagannath Puri is the Biparlamba place? And this is the our bhajan. Our bhajan is the Mahaprabhu always, you know, he relation this Biparlamba mode always. So this Jagannath Puri is the Biparlamba place. So he is the took birth in Jagannath Puri. Итак, я не договорила еще с прошлого перевода. Шрила Бхактисиддханта Сиддханта Гасайя Махарадж в своей книге пишет, что Прабхупаду воспринимали по-разному. Вот эти две категории. Первое, его были поражены его интеллектом, это были обычные люди. А вторая категория людей, те, которые сами являются спутниками Шри Чайтаньи Махапрабху, вот только те могли видеть о том, кто такой, кто пришел, эта личность. Вот только они могли видеть, когда Шрила Прабхупада совершал баджан на Радхакунде или Шрила Прабхупада в другом месте. Вот только они могли видеть, что это самая возвышенная манджари пришла из этого духовного мира. А теперь Махарадж говорит о том, как... Вот это Махарадж. Где он родился? Да. И теперь куда пришла эта великая личность? Какое место она выбрала? Потому что они действительно выбирают все сами. Какое место она выбрала, чтобы прийти? Джаганатха-пури. Почему именно Джаганатха-пури? Потому что это очень особое место. Это место разлуки Кришне. Самая прекрасная форма любви по Кришне, где сам Чайтанья Махапрабху наслаждался этой формой любви. Он пришел в Джаганатха-пури. Yes, but they are not like Vipralamba. Вы знаете, что такое Vipralamba? I told in Russian, Maharaja. Okay. So this is Jagannath Puri. Now, and when Prabhupada he took birth in Jagannath Puri, you know, that time they are Tilak, you know, already they put Tilak there in sign, and they are Kanthi Mala, they are sign, and their secret hair is sign, every, this is all Vaishnavas China, you know, this present that time, this body. Когда родился Шрила Прабхупада, когда принимали ребенка, это был самый первый эффект, который он произвел. Люди увидели о том, что на ребенке, на новорожденном, все симптомы божественные. Там был тилок на нем.
не из глины. Он был как цвет кожи выделен. Там были все 12 тилоков на теле. Там его пуповина была как браманический шнур. Все пропорции, которые ребенок был, цвет кожи. Это было первое, что сразу видели, что пришла наконец божественная личность. And maybe when Prabhupada is 6 months, when this chariot, the Ratha Yatra coming, and there Jagannath is the stay there is the 3 days. If he, if somebody want pulling, he cannot Jagannath never go. He is staying there 3 days. He stay there. So this way, Prabhupada himself telling. Oh, he is not an ordinary person. So one Prabhupada, one disciple telling why Jagannath 3 days he stand there. After 3 days, then Bhaktivinoda Thakur bring to Prabhupada. Well, why 3 days he stay there? And Bhaktivinoda Thakur is a 9 manjari, and he one manjari, Radharani one manjari. And why see the Bhaktivinoda Thakur did not bring to Prabhupada? What is the reason? Reason is that telling, oh, Krishna is the crooked, Radharani thing. Prabhupada is crooked. He telling, oh, today I am going, tomorrow killed cancer, and day after tomorrow I return. But he go, never he can return, never. So he is the cheated person. So Prabhupada Radharani, she has so much man there. So Nayanamani Manjari is the Radharani, the side glance. So Prabhupada 3 days, he did not came, and Bhaktivinoda Thakur is the Manjari. The Manjari work is the always followed to Srimati Radharani. But after 3 days, when he Jagannath, he wait there, when coming Nayanamani Manjari, and when this side glance he gave to me, why? Kada kari sasya mam kripa kataksa bhajanam. When Radharani is to man, that I am Krishna also always, when Radharani took mercy to me, you know, always is the waiting for Radharani's side glance. So when, after 3 days, Bhaktivinoda Thakur bring, and when Prabhupada, he took pranam, that time Jagannath, one mala, easily is broken and fall down the Then all Panda tell you, oh, this guy is not an ordinary person, not an ordinary person. And when there is the came, return, then Jagannath is the go. They are telling Prabhupada, one disciple, why this garland is the fall down? Telling Bansi Karan Nipatita Skalitam Sikanda. When Radharani, you know, he gives side glance to Krishna, then the Krishna, this fall down, this Pikav Pitar, fall down, this Pitambar, fall down, this Bansi. So is the fall down, this mala. Telling adhar mala like this, one flute like this. So Prabhupada 3 days, you know, Prabhupada he did not came. Well, we are there, that crooked person. So Prabhupada did not came to there. After 3 days when coming, then Jagannath, then O Radharani, gave side glance to me. Now Jagannath, slowly, Prabhupada. Telling this thing is a very secret thing. Maybe who is the old devotee, they can understand this thing. Сейчас будет очень глубокий, сокровенный смысл описан. Возможно, поймут это не все преданные, но тем не менее Махарадж рассказывает его. Итак, Шрила Прабхупада родился, как сейчас мы видим, посреди зимы. И через полгода от этого времени проходит Рада Ятра. Тогда, летом, когда Джаганнат ехал из Шримандира в Гундича по главной дороге, как на этой главной дороге как раз находился дом Шрилы Бхактивинода Такура, в котором был уже эта личность, которая была 6 месяцев. И Джаганнат останавливается прямо у дома Шрилы Бхактивинода Такура и не хочет ехать, и ничто не помогает, и люди не могут это утащить. И коней приводили, и пытались устройствами сдвинуть эту колесницу ни в какую. Джаганнат, никто не мог сдвинуть эту колесницу. День простоял он возле дома Шрилы Бхактивинода Такура. Второй день простоял. 3 дня уже прошло. Шрила Бхактивинода Такур прекрасно знал, почему Джаганнат остановился у его дома. Но Шрила Бхактивинода Такур не выносил сначала своего ребенка. И вот именно глубокий смысл этого заключается в том, один вайшнав, ученик Шрилы Бхактивинода Сиддханты Прабхупады, описывает. Потому что кто такой Шрила Бхактивинода Такур? Это Камала Манджари. Кто такой Шрила Бхактивинода Сиддханты Прабхупады? Это тоже Манджари. Манджари
были не в некоторой мане или в некоторой обиде на Кришну. Кришна, он ехал сейчас с Двараки во Вриндаван. Он уехал в Двараку и оставил всех в Раджавасе. Он оставил Шримати Радыку. А сейчас этот Кришна стоит на пороге и хочет получить даршан. Кришна, чтобы... этот Кришна, он кривой в трех местах. Ругаются манджари. И ни за что он не получит этот даршан. Но потом Шрила Бхактивинод Такур выносит своего ребенка. Когда прошло уже 3 дня, он поднимается на колесницу, он был магистратом, и потом поднимается на колеснице, подносит ребенка к стопам Джаганатхи, и с Джаганатха падает гирлянда. И этот момент тоже описывается, смысл этого действия. Кто такой Шрила Прабхупада? Это милостивый взгляд Шримати Радыки. Именно его старался получить знак прощения Джаганатх. Милостивый взгляд Шримати Радыки. И когда Кришна получает милостивый взгляд Шримати Радыки, что с ним происходит? Перо его падает, накидка спадает, все, вся одежда спадает, он просто теряет над собой все, весь контроль. Поэтому Джаганатха спадает, эта гирлянда. Эта же гирлянда является особым прасадом, адхара прасадом. Те, кто понимает. Вот так обычно люди увидели о том, какой удачливый ребенок. Без сомнения, очень успешная жизнь. Джаганат пролил милость на этого ребенка. А глубокий сокровенный смысл в том, что этот ребенок пролил милость на Джаганатха. Tulasi Prabhupada ki. Yeah. So our some Indian tradition, you know, what is the make this future of this child when they are, when she try to little bit quarrel, then this is the Ruchi Parikha. They are keeping so many peripheralia, and there are so many peripheralia. That time, you know, when which cheese he touch, then understand what is the future. So when Prabhupada, when doing this Ruchi Parikha, then Prabhupada, he take and do embrace to Srimad Bhagavad Grantha. Then Bhaktivinoda Thakur become so happy. Oh, one time my son became preaching this Bhagavad Dharma to whole world. This is the rare Prabhupada preaching whole world this Bhagavad Dharma. В Индии есть такая традиция. Россияну традиция? Like this, no, not like this. Итак, в Индии есть очень хорошая, замечательная традиция. Когда каждый ребенок рождается, он рождается с определенными склонностями. И важно в самом начале выяснить склонности ребенка, чтобы помогать ему развивать дальше эти таланты. Что же делать для того, чтобы выяснить, какие склонности у ребенка? При церемонии, которая дается первое зерно, там же выставляют поднос перед ребенком и кладут туда различные предметы. Туда кладут и писание, туда кладут оружие какое-нибудь, туда кладут молотки там, или еще что-нибудь, денежки кладут. И смотрят, куда ребеночек теперь поползет и что он выберет. Я видела много людей, которые, многих детей, в Индии, сама от себя скажу, которые еще ходить не умеют, а денежки считать не умеют. Попробуют, бери у таких денежек. Я видела таких. Вот эти качества... Это значит, очень-очень хороший бизнесмен пришел. Итак, а Шрила Прабхупада, когда он покарабкался, пополз к этому подносу, он ухватился за Шримад Бхагаватам и обнял его. И все сразу поняли о том, что это за личность пришла и что он будет нести в этот мир. And when Prabhupada, you know, when he go to school, you know, only when go to school, only that time what teacher he teacher what he is telling, only that time he listening. But when he return, he never reading this scripture. Always reading the Bhagavad Gita, Bhagavad, Upanishad, Puran, only he reading like this. So when Prabhupada little bit grow, now when his study is finishing, now Bhaktivinoda Thakur thinking, oh, what can I do? Then he, you know, there one Raja,
son of Raja. Okay, when we teach him to son of Raja. Now this king only one son. Now when association of Prabhupada, you know, now teacher, Prabhupada teaching this material thing also, he is preaching spiritual thing. Then what happening? So we say this king of son put this tilak, put the kanti and chanting Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. And why? You see, the Prabhupada is not ordinary person, you know, he is not ordinary. But main thing is the association. Which kind of association you are easily make like this? If you drink association drunker than the drinking, with playing gambling, pariglavan, he is a thief, become thief. Prabhupada is the great Vaishnavas. Now he is slowly, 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 slowly become like Vaishnavas. Now this is the mother of this son, becomes so much worried. Maybe my son not becoming a sadhu. After this, became the king after this father. Then he telling, oh, this pray to this father. Oh, I can take, I can, if you did not, you know, stop this teaching to Prabhupada, then I can drinking this bhajan. I can left my body. Then this father telling, oh, Prabhupada, no need to teach my son more. I can, every month, I can, which kind of money gave, every month I can give you. Oh, don't worry. But no need to teach my son. Then Prabhupada telling, oh, which purpose I came? My purpose is to fulfill. Why? That time there are big library there. This king of prayer, very big library. So much Quran, so many granthas. Well, already I study. My work is finished. No need to get money. I can return. Далее. Шрила Прабхупада, как он блестяще учился в своем в своей школе и в своем университете потом. Он никогда не делал домашнее задание. Ему достаточно было просто однажды об этом услышать, и он понимал гораздо глубже. Дома он учил только Священное Писание. Вот на это уходило у него все его время. На глубокое изучение Бхагавата, на глубокое изучение Бхагавад-гиты. Всех остальных он уже начинал собирать все доступные Пураны, все доступные священные писания, которые были со временем потеряны, потому что ему предстояла очень сложная работа теперь, потому что то, что у нас сейчас есть, этого раньше не было, оно было утеряно, все эти писания. И тогда он уходит из этого университета, не заканчивает, но тоже по определенной цели. Махарадж не упомянул, поэтому я тоже не буду. И далее люди, знавшие о том, какой блестящий у него интеллект, сам царь был поражен его интеллектом, царь Орисы, и он пригласил к себе на службу этого превосходного ученого, чтобы дать своему ребенку, принцу, самое лучшее образование, выбрал царь Орисы. Но когда Шрила Прабхупада его обучал, этот принц превращался в саду. Все больше и больше. С каждым днем он просто терял интерес уже к деятельности отца, к наслаждениям царя. Он все больше и больше появлялся на людях с тилакой, с четками. И был просто погружен в нечто другое. Это очень испугало царицу. «Это наш единственный наследник. Куда ты смотришь?» — говорила она царю. «Какого ты учителя нашел? Ты хочешь нас лишить единственного наследника? А если теперь он уйдет, то что?» И даже пригрозив ему, она сказала, что она выпьет яд, если он не предпримет, если он не уберет этого учителя. Почему? Потому что на нас очень сильное всегда оказывает влияние общения, с кем мы общаемся. Если мы общаемся с пьяницами, если мы при этом слабы, то мы сами превратимся в пьяницу. Если мы общаемся с греховными людьми, если мы при этом слабы, мы тоже превращаемся в таких греховных людей. Бхакти — это тоже заразная вещь. А это был Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада. Ему даже усилий не нужно было прилагать, чтобы этот принц превращался в святого. И тогда царь обратился к Шриле Прабхупаде и сказал: «Пожалуйста, я прошу у вас прощения. Но я должен попросить вас уйти в отставку. Я обещаю вам, я буду всю вашу жизнь
оплачивать такую пенсию, какую вы здесь получали оплату. Я буду всю жизнь, только, пожалуйста, мне нужно больше обучать нашего сына. А Шрила Прабхупада ему ответил, этого совершенно не требуется, я сюда приходил по другой цели. И мое пребывание здесь окончено, потому что я исполнил свое желание. Почему? У этого царя Арисы и были собраны все гранхи, все потерянные гранхи, все писания. Шрила Прабхупада туда пошел не потому, что он хотел места царского учителя, а потому, что ему нужен был доступ к этой библиотеке. И все то, что было потеряно, все это изучил сейчас Шрила Прабхупада. Уже готовый к своей миссии, он уходит от царя и отказывается от этой пенсии, от любых денег. Yes, sir. So Prabhupada, you know, when Chaturmasa brat, he also following Chaturmasa brat, and also he one time cooking, one time give all sabji, everything give together, you know, give together, and when he eating like the go grass, how the cow he eating, and every day he chanting three love holy name, every day he chanting. And maybe 12 years continue chanting is the three lakh holy name, he chanting one billion, you know, chanting this holy name. So he telling if somebody chanting 16 round, you can look whole day, maybe you are chanting mala 16 round. So if chanting 1 lakh, 64 lakh, yeah, then you know that taking your mind. Without Krishna, your mind never coming anything. You know, your mind, complete Krishna consciousness. And if somebody chanting 3 lakh holy name, you can imagine. So telling, if you continue, you know, this is the 1 billion, my name is 3 lakh, 10, 12 year you continue chanting, then what happening? Telling, there will be some Bhakti Siddhi. Bhakti Siddhi meaning, what you are telling, happening this thing. Why? You are continue 24 hours chanting this holy name. Even you are sleeping here, your mind also comes with a dream. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So he did very great austerity he did. So one day you have become very famous person, all world, this glory to the whole world. Далее Шрила Прабхупада уходит и начинает баджан. Он начинает совершать аскезы, всегда необходимые для баджана. Всегда необходимые. Какие же были аскезы Шрилы Прабхупады? Он питается абсолютно простой пищей, практически не соленой, практически с земли, даже не применяя рук. Он делает самые трудные виды аскез для блага всего мира, для того, чтобы потом совершить эту мировую проповедь. Он лишает полностью чуть ли не всех потребностей тела и каждый день 3 лакха святых имен повторяет. 1 лакх — это 64 круга святых имен. Те, кто повторяет 16 кругов, они знают, сколько у них занимает времени повторять 16 кругов. У некоторых это занимает весь день. Что говорить о том, чтобы повторять 64 круга в день? Или 3 раза по 64? Это значит, что твое сознание думает только, сосредоточено только лишь на Харе Кришна Махамантре, ни на чем больше, абсолютно ни на чем. И именно благодаря таким усилиям, именно благодаря усилиям баджана, именно благодаря аскезам, и именно благодаря баджану можно добиться того, что каждое твое слово претворяется в жизнь. Когда мы, например, не у всех пустые слова, некоторые скажут слово, и оно ничего не значит, а некоторые скажут слово, и не может быть по-другому. Вот такая сила приходит именно из-за баджана, из тех аскез, которые совершаются баджаном. И Шрила Прабхупада в полной мере обладал этой силой. Окей.
Бола Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. So you are also trying, everyone, minimum you are chanting 16 rounds, not any less. If possible, try chanting more, but not any less. Вы тоже старайтесь, советует Махарадж, прилагайте усилия совершать подобные аскезы. Как минимум, чтобы этих усилий хватало на 16 кругов, если не получается больше. Но если хоть нужен результат, нужно обязательно усилие. And Prabhupada telling, you know, you are thinking, oh, you have no time, you have so many time. Yeah? But you are this time wasting here and there, Prabhupada telling. Well, how many hours you are need sleeping? You can sleeping the 80 hours, no problem. And how many times is working? But 10 hours, this is the enough for working. The 10 hours and 8 hours, this is the, then this is the how many hours? Like 6 hours you have left. Even at 6 hours in bhajan, Prabhupada telling 8 hours working, while you are sleeping 8 hours in bhajan. If not happening, minimum, you know, you chanting the 16 round necessary, one and a half hour necessary. Yeah, you have so many time. You have some, if you go to some cinema, if housework is 5 hours, then if the 2 hours is the, you know, finishing the housework, they're taking 3 hours more, then go to cinema. Yeah? When some party, then you are prepared. Oh, go to cinema, go to party before you are prepared. And if some bhajan, then you are becoming some excuse. Well, no. Necessary not make any excuse. You try. This human being is very, very rare. Try to anyhow, you know, do bhajan, then very quickly, you go to Krishna's planet. Итак, иногда нам кажется, не в моей этой ситуации возможно. Я очень занятый человек, и времени на бажан у меня нет вообще. Неправда, говорит Прабхупада. Посмотри на твое время, у тебя есть 24 часа. И даже если ты сейчас просто математически сложишь то время, которое тебе требуется для работы, и то время, которое требуется для сна, ты увидишь еще пропасть там этого времени. Даже если нам мы спим по 8 часов, и даже если мы работаем по 10 часов, сколько еще часов получается? Еще целых 6 часов. Но на что мы обычно тратим эти часы? Если бы нам сказали при всей нашей занятости, тут рядышком будет классная вечеринка или супер классное кино, мы бы вдруг нашли это время пойти на эту вечеринку или пойти в это кино. Или посмотреть очень классный сериал. Вот на это время бы сразу нашлось. А на нечто абстрактное, такое как баджан, то мы просто придумываем предлоги, и нам кажется, в такой иллюзии, что действительно время у меня для этого нет. Give with you, you know. If you have forget anyhow your own huge thing, but never you are forget your chotki. Yeah? So always you have to keep your chotki with you. When you train, you can chant, why time to waste it? When walking, you are chanting, why time to waste it? And when do you know when going, this always keep with mala. Gurudev tell this thing. Always mala, always keep with you. Always keep with you. Mala never left. In our Indian tradition, when somebody left body, there are 4 persons carry this shoulder and take the crematorium. And the crematorium taking, they are telling Ram Naam Satya Hai, Gopal Naam Satya Hai, Satya Bol Gatya Hai, Sab Koi Vaat Jhuta Hai. In our Indian this tradition, that meaning is the how much you chanting this your own life, only this thing go with you. Without chanting what you are doing whole life, this is the completely your life becomes a huge less life. If, you know, this is the your life becomes very heartily wasting your time. So as much you chanting, only that much thing go with you. Итак, пожалуйста, держите всегда с собой свои четки, чтобы они были всегда с вами, в сумочке, в кармане, как угодно. И вы могли в любое образовавшееся у вас свободное время сразу же заняться своим баджаном, повторять святое имя. И не теряйте время попусту.
обязательно нужно расходовать его самым лучшим образом. У нас иногда нам кажется, что это не совсем важно повторять святое имя. У нас в Индии есть традиция, когда человек умирает, его кладут на носилки, привязывают к этим носилкам, и потом четыре человека несут на своих плечах, они орут во все горло. Рам нам сатям хэ, Гопал нам сатям хэ, Саполо гатя хэ. Здесь говорят, они просто кричат всем. Все, что, чем занимаемся мы в течение жизни, все пустое, все тленное и бренное, ноль. И только лишь имя Рам, имя Гопал, единственная настоящая реальность. Поэтому нужно обязательно не забывать о том, что святое имя – это именно то, что мы с собой заберем потом. Yeah, that is, this is satya bola gatya hai. Satya meaning truth. On this material world, truth only Lord's name. Gatya meaning, if you are, your life, you are chanting some name, then you are got very highest post, highest place, and very peaceful life you can got. В этими словами находится о том, что все, чем ты занимался по жизни, это была иллюзия, неправда. И только лишь сколько ты повторял святое имя, обусловит твое хорошее рождение и хорошую, спокойную жизнь в будущем. Окей, Бала Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. So, you know, you are coming the line of Prabhupada. You are not coming the line of ordinary person. You know, you are coming very good line. And you are coming this Gurudev, somebody, the spiritual life, this is a very, very fortunate person, but necessary. And also, when you come to this line, also try some follow-up also. Итак, мы пришли не к обычному гуру, мы пришли в линию необычного гуру, незаурядного гуру. Мы пришли в линию такого великого гуру, такой удивительной личности. И поэтому не нужно растрачивать эту возможность исследовать ей. Хорошо. So, necessary, you have some, this Bhagavad telling, you have necessary something you are not telling. Accept your life. One thing is the, you are chanting this holy name. Yeah? Chanting this A, B, C, D. A meaning the association. Necessary some good association. Yeah? Without association, very difficult to bhajan. And this is Russia, you know. Nothing in India. India is there naturally there. Everybody telling Vrindavan, Radhe Radhe, Krishna Krishna. When you meet, but here is very difficult, you know. But necessary some aim in association. But now, how can come the association? Here not doing any bhajan. So necessary is temple, you know, necessary temple. Anyhow, the mercy of Lord, here our center. Which place center? Nirvanaksha, there is the one center. There are some Prabhus, they are staying there. Everybody try their program. Maybe 1 week, 2 times there is a program happening. So everybody try when this program must coming there. Must coming there. Why? Without association, impossible you can do bhajan. So Kali Yuga Talik Sanghe Sakti will be together when discussing Harikatha, listening Harikatha. Mahaprabhu Dali Rupa Goswami planted one tree. If he did not give water, how many days going? After 1 day it will be dry. So I saw Gurudev, so many disciples come to Gurudev. They are not in spiritual life. Where go I don't know. They are nothing. Why? The reason is that they are not coming associates of Vaishnavas. So anyhow they are one center, there are some Prabhu staying there, going Harikatha there. We are trying, must coming there. Well, this program happening. You have so many, you have duty, but main duty is the coming to there. This duty is the main duty, coming to the associates of Vaishnavas. Итак, если у нас появилась такая золотая возможность, то нам нужно приложить некоторые усилия. Что же нужно привнести в свою жизнь? Воспевание святого имени, но самое главное – это общение. Хорошее общение. Вот у нас, например,
есть центр здесь в Москве, на Мироновской. И там преданные собираются вместе. В чем секрет, в чем надобность таких центров? В чем надобность собираться с людьми, которые, в принципе, не совсем, может быть, возвышенные, не совсем чистые? В Кали-Югу все слабые. Только своей силы не хватит на баджан, говорится в Писании. По одному никто не сможет совершать баджан. Он некоторое время может находиться в иллюзии о том, что я сам смогу жить и заниматься своим баджаном, но скоро от этого баджана, от этого вдохновения ничего не останется. Только лишь если люди будут вместе делать что-то, только это возымет действие в Кали-Югу. Только лишь совместное служение, только лишь совместное воспевание святого имени, совместная харикатха, только это будет обладать силой. Сила одного человека не рассматривается в Кали-Югу, ее просто нет там как таковой. И поэтому нам нужно привнести в нашу жизнь в качестве спасения приходить иногда на Мироновскую, для того, чтобы получать силы для своего собственного баджана. Я говорю, Тведя, сколько было учеников Шрилы Гурудева, сколько людей у него получало посвящение. Где сейчас эти люди и чем они сейчас занимаются, непонятно. Живы ли они духовно вообще? Но те, кто приходят на программы, те, кто участвует в программах, те, кто проводит программы, видно, что люди занимаются баджаном. Силы они будут черпать. Милость они будут черпать. Поэтому очень важно находить у себя время, приходить на Мироновскую. Там проходят программу два раза в неделю. Говорят, в четверг и воскресенье, да? В четверг и воскресенье. Поэтому не теряйтесь, оставляйте им контакты, чтобы даже... Там, конечно же, молодые. Конечно же... могут совершать ошибки. Позаботьтесь о себе лично. Оставьте свои контактные телефоны и звоните им туда. Если они позабыли вас пригласить на те или иные программы, сами туда звоните и скажите, когда будет программа, что там проходит. Хорошо. And much спасибо. Everybody try to help this center also. И, пожалуйста, все помогайте этой миссии, миссии в Москве. В этой форме, как центр в Москве. Хорошо. And if some desire of Krishna, maybe he are making one nice center. И если Кришна пожелает, надо его удовлетворить, то только тогда возможен храм в Москве. Лично при санкции Кришны. And okay. How many devotees? You know, I saw before here, Moscow here, before so many Gurudev disciples. Maybe 2-3 years before when I came, that time I also saw so many Gurudev disciples. Now still I cannot look to them where they have go there. Куда бы ни приезжал, я вижу, как много есть учеников Гурудева. And when festival, everybody try coming together, you know, each other helping. You are thinking you are everybody, God brother and God sister, you are everybody. And each other try to as much possible helping each other. Пожалуйста, все ученики Шрилы Гурудева, помогайте развитию центра Гурудева. Пожалуйста, воспринимайте и всех людей, которые приходят, и новых, уже как свою семью. И тогда это будет возможно, как своих маленьких братьев и сестер. Хорошо. And this your own house, you know, own house, making one small temple, also keeping the own house, you know, one house, nice. Keep such a, you know, your house, make such a sad place, your own house. When you come in your room, you can, you know, you are realize this is the temple, this is the my temple, you know, temple. Like this for us, you make a very nice bed, nice room. But for Krishna, he gave everything. Necessary, your house, very Guru Parampara,
Radha Krishna, nice to decorate. Like see here, you know, they have to decorate and some Guru Parampara. Such a nice when your room coming, then thinking, oh, there's the deities, house, this is the necessary, like this, such a thing, like this. И кроме этого, нужно еще в нашей собственной квартире сделать настоящий храм для Кришны. Выбрать самое лучшее место, самое главное место в квартире, чтобы Кришна видел, куда его там поставили, за кого его там держат. Не куда-нибудь в тумбочку спрятали его с глаз долой, которым можно стесняться. У Кришны там должно быть самое главное место, самое роскошное место, чтобы не получилось, чтобы Кришна там на простой постельке лежал, а у нас будет хорошая, красивая, дорогая кровать, меховые перины, подушки. Ну, а Кришна там, так себе, надо для символа что-то такое поставить. Для того, чтобы у нас появилось служение, настроение служения Кришне, и для того, чтобы мы хотели обрели действительно милость Кришны, нужно ему показать, в каком качестве мы его себе принимаем. Нужно предлагать Кришне самое лучшее, красиво украшать, ведь как здесь, вот, например, украшаем, все самое лучшее у нас должно быть именно у Кришны там на алтаре. Хорошо. So every day, you know, every day you are try your own house. Doing Mangalarti also, you know, doing Mangalarti. If for Krishna, he gives some time, you know, this is the every day, after Savar, Uttilak, you are doing Guru Mantra, every day chanting Guru Mantra, and every day you are put this Tilak, every day give this jai, Guru Parampara, all Jai Dhvani try to give, and doing little bit some Kirtan, yeah, doing Kirtan, and if some Bhakti scripture, every day can reading some bhakti scripture, then what happening? So Gurudev, so Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, he gave example, like this one watch, you know, before watch. Now in the illo prepare watch, you know, money time technique is not telling this is your language. So yeah. then what happened? This is the 24 hour working. Again, next day, again you can give this charge. Like this Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj telling, when morning time, you are doing Mangalarati, Kirtan, studying something. What happened? Whole day your mind became Krishna consciousness. Whole day 24. And if many times you don't do, you are thinking my life not life. You are thinking this one material life, you know. So necessary this many time, you can must do this thing. Listen, be careful. This is the, you are using so many Harikatha. Now what you can take my our house? Теперь, пожалуйста, послушайте внимательно, потому что мы говорим о очень важных вещах, о очень ценных наставлениях, чтобы у нас не получилось, что мы все равно уйдем отсюда с пустым умом или с пустыми карманами. Итак, нужно обязательно начать дома совершать мангаларит, то есть начать дома Кришне служить в этом храме. Нам обязательно это нужно. Для чего? Для нашего баджана, для нашей собственной жизни. Нам нужно привнести в свою жизнь регулярное, упорядоченное, не только сон и еду, что является безусловным для баджана, также регулярное чтение писаний в отведенное время, регулярное слушание харикатхи в отведенное время. Из этого складывается баджан, из такой упорядоченности своей деятельности, такой самоорганизации своей деятельности. И это нужно, как объяснял Парам Гурудев Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж. Раньше, говорит, сейчас таких часов нету, сейчас электронные везде часы, а раньше были, знаете, часы с заводом, заводящиеся. Ты, если утром не завел их, днем они у тебя обязательно становятся. Поэтому каждое утро, когда просыпались, заводили до упора и были уверены в том, что время показывают правильно. Вот точно так же вот проведение мангаларати, чтение писаний и харикатха – это как заводить свой ум, непослушный ум, на баджан.
Если этого не делать, никогда он не будет заниматься баджаном, как ты его не умоляй. Это нам всем нужно. Telling many time would this thing whole day, you know, your mind, you are thinking, oh, I am spending my spiritual life without your feeling, I completely material life, you are maintaining material life. Если я этого не делаю, то не нужно питать иллюзии. Я полный материалист и вообще не занимаюсь баджаном, хотя мне про это много и много раз говорили. You know, one upon a time, my Gurudev, one disciple, he asked my Gurudev, well, Gurudev, you are always staying in a sadhu sangha, sadhu sangha, sadhu sangha, sarva sastrikai. You are always staying, you are doing sadhu sangha, sadhu sangha. I am staying far away. Maybe 1 week, one time I am coming. How you can get sadhu sangha? Then my Gurudev gave a reply, well, I gave so many sadhu you. Well, what? You gave so many sadhu? Well, what you gave? Well, I did not give you Chaitanya Bhagavat. So when you read Chaitanya Bhagavat, you thinking, I am associate of Vrindavan Das Thakur. I gave him Manasikhya. Who is the Manasikhya? He is the Sri Raghunath Das Goswami tell Manasikhya. I gave you Upadesamrita. Who is the Upadesamrita? Himself Rupa Goswami. So when you read this scripture, you thinking I am to associate of this Vaishnavas. This is the Brihata Mridanga, this is the. So when you reading this scripture, through this scripture you are got the associate of Vaishnavas. Один из учеников Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Прабхупады очень жаловался на свою жизнь и говорил, вы говорите всегда важно, всегда садусанга, садусанга, садусанга. Ну нет, какой я могу совершать баджан? Нет у меня этой садусанги. Я живу далеко и редко когда получается действительно ваше общение. Тут Прабхупада удивился, он говорит, как же, я тебе в дом послал Вриндавана Даса Такура. Ты почему с ним не общаешься? Я тебе в дом послал Рагхунатха Даса Госвами, Шри Рупу Госвами, Кришнадаса Кавираджа Госвами. Ты почему с ними не общаешься? Тебе же в дом пришло читание Бхагавата. Кто тебе это устроил? Я тебе это устроила. Тебе в дом пришло читание Чаритамрита. Тебе в дом пришло Манахшикша. Они все только и ждут, чтобы передать тебе эти наставления. Ты почему не общаешься с ними? Это и есть садусанга. Harsha, so everybody house like this temple, everybody house likes temple. Yeah. So everybody, you also try your house planted tulasi tree. Yeah, must keep tulasi tree. Telling Brindai tulasi tadbai priyai kesavasacha Krishna bhakti pradevi satyavatai namanamo. So telling, no, Rupa Goswami telling tishtan braje tadanuragi jananugami. You know, all scripture telling, if you want to bhajan, tishtan braje, you can stay in Vrindavan doing bhajan. Telling how possible I am staying in Russia, you know, Moscow. Not possible I can stay, left my job and go to Vrindavan. Yeah? Then what I can eating? So they're telling, if you are staying your bodily in Vrindavan, you can stay your mind in this Vrindavan. So what is the Vrindavan? Brinda meaning tulasi, ban meaning forest. There is the forest of a tulasi forest. Where is the tulasi devi? This is the Vrindavan. So necessary everybody house this tulasi tree. I said this is the, you are staying this Brinda, Tunga Vidya Didi house. Very nice tulasi tree there. Very fine. 3-4 nice tulasi grows there. So necessary you are every day in morning time take darsana tulasi, doing parikrama tulasi tree. When telling Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Sri Govinda Gopinatha, Madana Mohana, Shyama Kunda Radha Kunda, Giri Govardhana, Kali Diya Muna Jaya, Jaya Mahabharata. So when do parikrama tulasi, you try every day doing this kirtan. When do this kirtan is a Jai Radhe, Jai Krishna, Jai Vrindavan, Sri Govinda, Gopinath, Madana Mohan, Syam Kunda, Radha Kunda, you know your mind, this one kirtan if you're doing, whole Vrindavan, Mahaprabhu, disciple, come your mind, you know. When do only one kirtan, so that where you stay, you are not staying in Moscow, you are staying in Vrindavan. If you are staying in Moscow, you are staying in Vrindavan Dham.
So necessary, even how then when possible, when you are doing this thing, you know, then you are staying in Vrindavan. Итак, очень важно также дома у себя ухаживать за Туласи, служить Туласи. Очень-очень важно. Вриндай Туласи Девай Прия Кеша. Она так далека Прия Кешаве, что вся наша успех в баджане тоже главным образом зависит от Туласи. И Шрупа Госвами говорит, баджан, как главное свое наставление, он говорит, баджаном нужно заниматься во Вриндаване, говорит Рупа Госвами. Читаю это и разочаровываюсь. Где я и где Вриндаван? Какой тут возможен баджан? Но Вайшнава объясняет, что это подразумевает. Главное — это не то, где находится наше тело, главное — это где находится наше сознание. В нашем доме тоже может находиться Вриндаван. Что такое Вриндаван? Вриндаван — это Вринда, это лес Вринды, это Туласи. Там, где Туласи, там всегда Вриндаван. Там, где Туласи, там можно совершать свой баджан. Нам кажется, ну как же я могу поехать? У меня действительно нет денег, чтобы поехать в Индию. Даже если я сейчас потрачу все свои деньги, я потом что есть буду, когда я вернусь оттуда? Именно если мы... У нас дома будет обязательно Туласи. И если мы будем служить там Туласи, мы будем проходить вокруг нее парикраму с вот этим баджаном, который перед Джая Рады, Джая Кришна, Джая Вриндавана, то это и будет настоящий баджан. Каждое утро мы поливаем Туласи, каждое утро мы обходим вокруг нее и памятуем, вот это и есть баджан, и мы памятуем о Вриндаване и о всех спутниках Вриндавана. Все их имена упомянуты в этой песне, в этом киртане. Это и есть баджан. Именно таким образом мы можем совершать свой баджан, даже если у нас нет денег поехать в Индию, особенно сейчас при этой ситуации. И вот, например, я живу в доме у Тунгаледи Диди, вот у нее там уже 3-4 красивых больших туласи. Вот это вот как настоящий Вриндаван. Нужно, чтобы у каждого преданного дома обязательно была туласи, чтобы мы могли совершать свой баджан во Вриндаване. Хорошо. So this Tulasi, you know, telling many way Tulasi get benefit with Drishtva, you know. Only when take darshan of this Tulasi that you are become purified by the devotee. Drishtva Spiritsva, when you touch only Tulasi, he also become purified. Drishtatas Dhyata, when you meditate, he also become purified. And Dhyata Ropita, when somebody planted this Tulasi tree, telling you are not planted Tulasi tree, your heart you planted this Krishna Bhakti. Служение Туласи обладает огромной силой. Оно подарит нам огромную силу в баджане. Даже, казалось бы, такие простые вещи. Но Писание объясняет, что находится за этими простыми вещами. Когда ты сажаешь Туласи, в этот момент ты сажаешь Бхакти в свое сердце. Когда ты поливаешь Туласи, ты поливаешь свое Бхакти. Когда ты касаешься к Туласи, ты получаешь милость Туласи. Казалось бы, за такими простыми вещами баджан у человека будет усиливаться и усиливаться каждый день. So, Tulasi many way, and when Tulasi staying in your house, this is the so many medicine our India, you know, one medicine there is Tulasi power, you know, India there, one is the Tulasi power, there's all kind of disease is the move there, that within that one paper, all kind of disease, this Tulasi, all kind of medicine is there. If your house take this Tulasi, this vibration, this going everywhere, transcendental vibration, your house completely spiritual, completely your house becomes so spiritual, not only this is the medicine. Даже с материальной точкой зрения, Туласи имеет просто чудотворное действие. В Индии есть лекарство, одно из самых сильнейших, называется сила Туласи.
своей энергетикой в Туласе исцеляет более 200 болезней. И когда Туласи растет у нас дома, то она вот такое благотворное действие дает на наше пространство, в котором мы живем, нашу квартиру, все те, кто там живут. От нее исходит просто целительная энергия, духовная энергия. So every day give Tulasi tree water and take breakfast with water, doing pranam. And every day this is Jai Dhwani, you know, Jai Sri Sri Guru Gaurangandharvika, Giridhari Sri Radha Vinod Vihari Jihu ki. Jai! So every day our all Guru Parampara give Jai. Why? You are coming in the spiritual life, you are in debt of our all Guru Parampara. So when you are gave to Jai, the remembering all Vaishnavas, they are gave some. No, they are giving some spiritual strengthness they are giving to us. So necessary every day you can give to Jai, Al Guru Parampara Jai. Итак, важная составляющая нашего баджана, как мы поняли, это служение Туласи, поливать Туласи и ухаживать за ней. Другая важная составляющая нашего баджана – это обрести связь с нашей Гуру Варгой, с этими великими личностями, обрести их милость. Каким образом? Для этого мы каждый день произносим Джай Вадвани. Для этого каждый день мы вспоминаем об этих личностях, настраиваемся на этих личностях. Мы повторяем Шиши Гуру Гауранга, Гандари Гритари Рады Мод Бихариджи, и потом после этого повторяем имена этих величайших святых. Их имена не отличны от их самих. Таким образом происходит связь с ними, по которому к нам тоже идет сила на баджан. Хорошо. Хари Кришна. Hari Bol, Hari Krishna. Prabhuji, this Prabhuji, what? Cooking this for what? Cooking Prabhuji. Raja Vilas Prabhu. Raja, you can speak some about some Gurudeva? Расскажите, пожалуйста, немного о Шиле Гурудеве. He's very tired. Oh, you are tired. Okay, спасибо. And this Prabhu, I'm telling, speak? А рядышком, который Прабху сидит, в аномалию Прабху. You are tired. Oh, okay. And now you are listening to Giriraj Govardhan Gata. You want to speak? Are you want to speak? Скажите немного о Шиле году я приехал, Гурудев приехал в Москву и в Подольске проводил свой фестиваль. Ну, когда я узнал, а до этого я читал его книги, мне преданно, я хотел, хотя я служил в храме на Беговой, но преданные, которые уже получили до меня инициацию нашего Гурудева, они мне приносили книги. Ты мне приносил, еще ты мне приносил. Я у них покупал. Так я был уже знаком с Гурудевом, и я понял, что это Махабхагава, в общем, по энергии, и я просто почувствовал, у меня дело с интуицией, я не ошибаюсь. И я решил приехать посмотреть, что там делает Гурудев на самом деле. Я приехал и пришел на его лекцию. А во время лекции, в Гурудев там жара была как раз, летом была, стояла жара. И во время лекции Гурудев делал такой 15-20 минут перерыв. И я заметил, что стоят божества, на столе, причем парни много. Я думаю, что такое, о чем думают? Они хоть понимают, кто это такой? Почему им не взять этот самый чимару и не помахать? Думаю, странно. Завтра я обязательно сюда приеду, привезу чимару и сорочу. Я пожарил, как его не могу. Вот. На следующий день я приехал, тоже я был на лекции, и во время отдыха я как раз послужил немного божествам. Через некоторое время, кончилась лекция, ко мне подходит Джагат Махини.
перед ним. Вот. И она мне говорит, слушай, дорог тварь, мне там дорог тварь знает. Она говорит, ты Дашин получал в роддоме? Я говорю, зачем? Он говорит, ну ты пойди получи. Я говорю, да кто меня туда приглашал? Ну пойди, да не хочу я. Вот. Она говорит, тогда она говорит, знаешь что, прими у меня инициацию. Я говорю, ты что? Я говорю, я только что принял. Я говорю, и что же я буду делать? Она говорит, ну кого ты принял там одни аппараты? Говорит, ты прими, говорит, ты не. Я говорю, знаешь, может, через год она говорит, ну ты же, говорит, йог, ты же прекрасно знаешь, говорит, что это второго шанса может не быть. Я подумал. А в это время под монах Махараш учит. Ну, его так по-другому звали. Вот, он еще не был Махараш. И она к нему тоже подходит и говорит, вот, Гарудваш хочет принять инициативу. У Гурудева. Я говорю, ну ладно, вот, я подхожу, да, он, я говорю, знаете что, но ведь для того, чтобы принять инициацию, нужно, чтобы кто-то мне дал рекомендацию, причем два человека, а меня сейчас никто не знает. Он говорит, неправда, говорит, вас тут все знают, оказывается. Я говорю, каким образом? А тут, говорит, Дара-Нидара, ну, ученики Гурудева, а Раса-Симхва, Кавирадж, они, говорит, про вас тут столько рассказывали, говорит, а вас тут весь Ашам говорит. Я говорю, да вы что, я говорю, не знаю. Я говорю, ну ладно, тогда придется принять. Я подумал, если я сейчас не приму, я оскорблю Гурудева. Не, я на это не пойду. А пусть что будет, принимаю. Вот. Ну, когда я принял инициацию Гурудева, да, но я понял, что это милость божества, которым я послужил. Думаю, тут уже не откажешься, я же знаю все. Вот. И когда я получил у него инициацию, мне было интересно, а что, как поступит Гурудев, то есть будет ли он нам что-то объяснять своим ученикам. Почему я это, да, мне было интересно, потому что в Исконе, там, когда преданные получают инициацию, я сам же там получил инициацию, обычно Гурудев, гуру, который дает инициацию, они уезжают. И ученик, он как бы борется с собственным соком, он не знает, что делать. И начинается поражение умов. Начинают там какие-то книги непонятные читать, какие-то лекции посещать непонятные совершенно. Вот. И я думал, что же делает Гурудев? Гурудев, он дал указания, а ранее Махарадж тогда был, он еще Махарадж был, и тот прочел лекцию тут же и рассказал, как вести себя, что необходимо делать ученику, который получил только что инициацию Гурудева. А кто такой Гурудев? Мне рассказал, он все рассказал. Я помню, я думаю, молодец. Гурудев проявил к нам просто милосердие. Но затем, значит, второй эпизод, я хотел сказать, вдруг через некоторое время некоторые ученики стали уходить от Гурудева. Да, а мне очень меня раздражал. Смотрю, я слушал лекции Гурудева. Я смотрю, что такое, ничего не понимаю. Лекции одни и те же, а я ничего от них не имею, просто хожу и все, странно, думаю, ничего не понимаю, зачем это Гурудев делает, ну что-то я из нового болота перешел в другое, похоже. Вот, и, значит, преданные начали уходить, те, которые не верили в Гурудев, они стали просто уходить на, это самое, Радхакунду. Ну и ко мне тоже подошли, меня туда приглашают. Я говорю, не, ребята, я говорю, вы что-то не то делаете. А почему вы уходите? Я говорю, ну, Гурудев нам что-то не додает. Я говорю, подождите, не додает, это не значит, не знает. Я говорю, Гурудев это такая личность, которая знает все. И у Радхи Кришны от него нет никаких секретов. Просто мы на нем не готовы с вами. Поэтому он, может, нам не дает. Ну, так или иначе, в общем, они ушли. Я говорю, и потом, знаете что? Я говорю, уходить от Гурудева это просто оскорбление гопи. Я говорю, те же гопи, это же не просто так. Вот. А, ладно, вы бы Гурудев обладал, находился в расе более низкой, тогда это оправдано, ваш переход. А так нет, я говорю, даже в низших сферах, таких как кунг-фу, учителя, великие учителя кунг-фу говорят, что самое великое оскорбление это тот, кто предает, предание своего гуру. Я говорю, вот вы то же самое. Ну какой же, говорит, ну вот, я говорю, ну ты пойми, что ты выразил недоверие Гурудеву, ты фактически его оскорбил. Это означает, что ты не веришь в то, что он приведет тебя во врач. Ты не веришь, что он тебя в духовный мир приведет к врачу.
Это же есть оскорбление. Но они, правда, меня не послушали, решили вообще. Мы делаем не мы. Вот. И через некоторое время, когда преданные отсеялись, Гурудев поменял ракурс. Лекции стали совершенно другими. Тут до меня дошло. Гурудев, так сказать, извините, с такой сравнением, его задача была отделить мух от котлет. И когда это произошло, то есть те, кто в него не верил, они ушли. А те, кто остались, это действительно его ученики. И он нас уже начал с нами заниматься баджаном. И нам стал читать настоящие лекции. Вот такой наш Гурудев. Еще дальше я хотел сказать. Однажды Гурудев, ну не можно еще? Ага, есть. Однажды Гурудев сидел на собрании во Вриндаване. Там саньяси были. Ну, я ничего не знаю, кто, потому что я там не был. Я просто слышал. И вдруг он встал посреди этого и пошел к выходу. Он пошел, но его долго не было. И за ним вышли Мадхава Махараджа и кто-то еще. И видят, что он спускается по лестнице, ну, по перилам. Еле-еле идет. И где-то там посередине он остановился, да, там, чтобы передохнуть. Ну, и они подошли к нему и говорят: «Гурудев, что вы делаете? Говорит, почему вы ценные? Вы попросили, мы вам помогли. Куда вы идете на самом деле?» Гурудев говорит: «Я услышал». «Почему вы ушли вообще?» Он говорит: «Я услышал, что преданные нуждаются во мне, они взывают ко мне, они просят милости. И я, говорит, не мог удержать, я, говорит, пошел к ним, чтобы им помочь». А оказывается, в этот момент преданные пели баджан Гурудев Крипаку Рукхе. Мужиков Апанады. Вот такой наш Гурудев. Еще я хотел сказать. Окей, Харе Кришна. Можно еще немножко? Да, Гурудев задавали ему вопрос, что действительно, что делать? Вот нет санги, во Вриндаване не могу попасть, это я фактически повторяю. Он сказал: читайте мои книги. То же самое, действительно, то же самое общение Гурудев. Но я хотел еще сказать вот о чем. Значит, мы, Гурудев, когда он пишет свои книги, он заметили, что он пишет предисловие, да? А в конце предисловия, что он пишет? Он пишет: ищущие милости Радхи, Кришны, Вайшна, Гуру, Вайшнава, ничтожны или ни на что не годны, Тридати Саньяси, Нараян Махарадж. Что это означает? Это означает две вещи. Во-первых, это, конечно, это смирение, можно сказать, да? Но смирение, которое выражается в словах, это не мои слова, это слова Гурудева Махараджа. Значит, в его книге он пишет, что смирение, которое выражается в таких словах, как «я ничтожный», «я ни на что не годный», «Кришна для меня все», «я нищий», это есть проявление бхакти. А Гурудев, он все время... А тот, кто обладает премой, он все время проявляет бхакти. Он без этого не может, это его сущность. Вот. А теперь хотел еще сказать. Вот смотрите, Баба Яга, мы читали с вами сказки. И помним, что значит, святой ой, этот, добрый молодец или же Иван Царевич, он ищет Василису Прекрасную. У него там кто-то ее похитил. Василису Премудрую. Куда он приходит? Он приходит к Бабе-Яге. Кто такая Баба-Яга? Баба-Яга. Это ведьма, которая хранит знание ведическое, веданта. Что она ему дает? Ну, после того, как она ее приняла как след, что она дает? Она дает клубочек. Он бросает клубочек, говорит: что это такое? Веданта состоит из сутры. Сутра означает нить. Она дает ему эту нить. Он идет. А куда она его посылает? Она посылает к средней сестре. Он приходит к средней сестре. Ну, там уже клубочку знает, что его послала его младше. Она дает тоже ему клубочку, он тоже разматывает. Идет к старшей сестре. А та уже его рассказывает ему, где найти этого Василису Премудрого, Василису Прекрасного. Так вот, Гурудев — это наша Баба-Яга.
которая дает нам, значит, она дает нам сам банку, она дает нам нить, клубочек. А нить – это Хари Кришна Махамантра, это Карикатха, и которую мы разматываем, и он нас посылает к своей средней сестре Рупе Манджари. А Рупа Манджари – это клубочек, который придет к Лалите Вишакхе. А те уже знают, как прийти к Радхе. Вот и все. Я слово сказал, если сможете. Киртан! Это Багрирад Махараджи, Киртан! Говардхан, Киртан! Мы имеем Гурдев Дисайбулов. Мы имеем Гурдев Дисайбулов. They want to speak now, time is over. Так много, можно еще говорить о Шиле Гурудеве. Спасибо всем за смирение, которое вы мне терпели. Очень замечательная харикатха, очень красивая. Приятно было терпеть. У нас еще много учеников Гурудева, которые бы тоже бы желали бы, мечтают говорить о Гурудеве, но времени у нас на это нет, к сожалению. Очень ограниченного во времени. Сейчас будет прославление Шри Гирираджа Говардана. Хорошо. You want to speak? One minute. Ну вот эта женщина, она очень сильно хочет прямо одну минутку, только прямо одну минутку, и быстренько бежим к микрофону. Дело в том, что на утренней программе меня Махараш пригласил высказаться на свои мысли по поводу Шри Гурудева. Да. Дело в том, что я не являюсь его прямой ученицей, поэтому я сказала, так и не планировала участвовать. Но, тем не менее, приглашение было, и нужно как-то ответить. Вот. И в процессе как-то у меня все созрело, что я хотела сказать. Дело в том, что с начала 2007 года я общаюсь с преданными, которые являются прямыми учениками. Вот, и за 3 года, которые у меня были возможности, я так и не пришла к Гурудеву. Вот, а лила сложилась таким образом, что я получила в 2013 году Харинам у Падманабхи Махараджа. Он стал моим дикшагуру впоследствии. Вот. И как только я получила Харинам и духовное имя, в мою жизнь пришел еще великий Вайшнав. Вайшнав – это Шрила Прабхупада. Вот. И в продолжении всей этой истории был тур Вана Махараджа в прошлом году в Москве. Проходили программы рядом с метро Семеновской. Это буквально 700 метров, возможно, до нашего Мироновского центра. Вот. И так получилось, что мое служение на машине приняли вайшнавы и поставили портрет Махараджа как раз на то место, где в машинах всегда ездит Махараджа. Таким образом, великий вайшнав пришел в мою жизнь. И теперь больше из нее уже не уходит. Я бы хотела сказать, что получать наставления великих вайшнавов, которые находятся в трансцендентном мире, это не так дешево. Это обязательно труд, аскеза, это баджан. И, соответственно, если бы мы были одиноки в нашем баджане, он бы свернулся. Но в нашу жизнь приходят великие ученики, великих учителей, нас поддерживают. И если в нашу жизнь пришел один вайшнав, придет обязательно вся гуру парампара. Это факт, с этим мы живем. И вся слава вайшнавам. Hare Krishna, can tell you are everybody very fortunate, very very fortunate. You are who is the Gurudev disciple. They came to Gurudev there. Why? Before you heard Radharani herself is told, oh Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj, my own Sakhi is the Manjari. This way, scripture telling you are complete. If you are coming the, you know, you are coming the Sadguru. One time coming the Sadguru, you are take the Diksha Mantra. He never best. Gurudev telling.
if you come life, you know, by my disciple, you know, unless until I cannot take the Goloka Vrindavan to him, and life to time I am came to this material world for my disciple. Все, кто пришли к Шилу Гурудеву, это необычайно удачливые люди. Все те, кто пришли в эту линию. И Писания говорят о том, что никогда не нужно упускать такую возможность. Если появился садгуру, нужно обязательно принимать у него спасение. Такой гуру, он обязуется, и он способен на то, чтобы из жизни в жизнь приходить за своим учеником и спасать его из этих жизней, пока он, наконец, не выведет его в духовный мир. Например, нашего Гурудев, сама Радарани объявила для всех нас о том, что наш учитель — это садгуру. Она объявила это во Вриндаване, когда пришла во сне к Пуджари, сказала: «Отнеси это моей Саки, Шрила Нараяна Госвами Махараджу». Yeah, so you know, once Prabhupada, Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Prabhu, one disciple, he came to Prabhupada, but after what happening, associate of some bad associates, he completely left the spiritual life, completely he's the doing all nonsense thing. When people die, and when go Jamlok, then Jamlok, when saw, he very shouted, well, bring to whom? You know, who is disciple? He the Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhu disciple. I cannot give to punish to him. Now God returned to him. Now he also return them here, and here he died here. Now everybody wanted to cremate here. After 3 hours he could get up. And tell you, why am I beat back? Why? Jam Maharaj himself telling, he the Prabhupada disciple, I cannot punish. Now he left everything. Now again he start to do bhajan. And Prabhupada gave some dream, some disciple. You go to again, I take mantra and chant bhajan. Again he chanting, take mantra again, do bhajan. And he go to Goloka Vrindavan. That meaning, we are coming some pure devotee, even jam also, if go there, jam also, you can return to him. В качестве вдохновления нам рассказывает история об одном ученике Шрилы Прабхупады, который начинал свой баджан, но потом просто занялся мирской жизнью, перестал совершать свой баджан. И вот когда он умер, когда хотели его нести в крематорию, он вдруг ожил и стал спрашивать, где мои четки. И объяснял это тем, что даже Ямарадж, увидев его, велел его вернуть назад, потому что он сказал, что он не в силах наказывать такого человека, поскольку его гуру — это Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада. Blessed Giriraj Maharaj ki. Yeah. Yeah. Let's try listening some Giriraj katha, okay? Давайте послушаем славы Гирираджа Говардхана. Yeah. So maybe you are know everybody Giriraj Govardhan pastime. Giriraj Govardhan pastime is the very very high class of pastime. Giriraj Govardhan, he is the nut Arinathi. So Radharani, she is the telling Hantaya Adriyavala Haridas Bharja. Telling he is the top most Lord's devotee, you know. Every way he doing to service of Lord Krishna. And this Radharani, this in Goloka Vrindavan, Radharani herself, he manifested this for this heart. You know, this Durga Sangita tale. Bhavisha Puran telling himself Krishna eyes, Giriraj Govardhan manifested for Krishna's eyes. Вы, наверное, уже знаете всю историю, связанную с Гирираджем Говарданом. Вы уже знаете эту историю, связанную с Гирираджем Говарданом. В описаниях объясняют о том, что милостивый взгляд Шримати Радарани. Шримати Радарани называет его высшим слугой Господа Хари. So Giriraj Govardhan is the, his name is the Giriraj. Giriraj meaning the topmost of all, among the all mountain. Well, see, Giriraj Govardhan one, whom he is himself Vishnu. When Brahma Vishnu Mahesh, they are doing great austerity. Radha Krishna, well, what you want? Well, you want to do service to your service. Well, how you can do service? Well, if this Brajmandal becomes a mountain, if you doing pastimes of our head, if you touch your lotus feet, then become our life successful. So Brahma Vishnu Mahesh, they are take three form. Shankar take the form of the Nandagam, Brahma take Barsana, and Narayan, he take the form of Giriraj Govardhan. Giriraj Govardhan, it's a царь всех гор.
Рассказывается, что когда эти три личности, божественные личности, как Вишну, Брама, Махеш совершали свой баджа, чтобы попасть во Вриндаван, им подарили форму гор. Брама занял положение Брамагири, Шивананда Гаона, а Гирираджем стал сам Вишну. So, Гирирадж Говардхан, he telling, Гурудев telling, he the Sarva Abhishta Pradata. Meaning, he the all kind of our whole desire he to fulfill. So, Gurudev telling, if somebody doing Giriraj Govardhan Parikma, himself Krishna, he behind the follow, oh, he doing Parikma, me, what can he give? What he want? Giriraj Govardhan fulfill. And how many you are, want floor, this you are, you know, floor this house. That much Giriraj Govardhan Sila keep this, you know, one to one, then that much give you floor. If somebody doing marriage, he go to Giriraj Govardhan doing Parikma, he doing marriage. So Gurudev telling, what kind of your desire you want? Гирираджа называют Сарва Абишта Прадата, или он способен исполнить любые наши желания. Некоторые идут к нему и просят брака, связывая лианы или веточки. Кто-то просит у него дом, выставляя шивы друг на друга. Гирирадж легко исполняет все эти желания. And Гирирадж Говардхан is the so-so, even our Uddhav when came Braj, and when saw glories of this Brajavasi Gopis. He also wants this mood of gopis. Now he think how can fulfill my desire. Now he take the grass of form of grass and take shelter of Giriraj Govardhan. When Narada he hear this is the Ashtakalya Leela. Now his desire of went to gopi. He also take shelter of Giriraj Govardhan. Sanatana Goswami every day he used to go to Giriraj Parikma Giriraj Govardhan. Our the Vishwanath Thakur, Sri Krishnadas Kaviraj Goswami, Sri Jeev Goswami, everybody there take the shelter of Giriraj Govardhan. Raghunath Das Goswami telling Nijandikat Nivasa Dehi Govardhan Purnatva. Итак, именно все великие личности поэтому совершали свои баджаны у слона Гирираджа Говардхана и приняли его в качестве своего прибежища. Например, Удава, когда он увидел перед собой цель любовь гопи, он мечтал обрести их милость именно там, у слона Гирираджа Говардхана. Для этого он даже стал травой. Если мы видим Нарада, то и Нарада мечтала о положении гопи, тоже принял прибежище Гирираджа Говардхана. Даже эти возвышенные цели способен исполнить Гирирадж Говардхан. Санатана Госвами every day to Парикама Гирирадж Говардхан. And Рагхунатх Дас Госвами telling, Нижа Никат Нивас Дехи Говардхан Пурнатва. Санатана Госвами под каждый день проводил парикраму вокруг Гирираджа Говардхана. Рагхунатх Дас Госвами всегда молился, о, когда же я пройду прибежище, о, So our Gurudev also, you know, Hari Dhar Girdhari Gaudiya Mata, Gurudev also stay there, so many days stay there, every day he doing Parikama Giriraj Govardhan, and every day two lakh chanting this holy name, every day he study all Goswami's scripture, so this is the power of Giriraj Govardhan, Gurudev wants preaching the whole world, he preaching. И именно там Шрила Гурудев совершал свою баджану, именно там он открыл свою матч и Гирирадж Говардхан, Именно там он обрел силы на мировую проповедь. So, Гирираджа Махарадж ки. And how this Брджавасі, you know, how this Брджавасі, they want to worship to Indra. How Krishna telling no need to worship to Indra. He can worship the Гирираджа Говардхан. He mercy of Гирираджа Говардхан, you are stay here. And everything you are, you know, everything you are, got this from the mercy of Гирираджа Говардхан. This Гирираджа Говардхан not any mountain, he himself, Lord. So you are worship to Гирираджа Говардхан, O Father, he can fulfill our whole desire. But whenever you are make for Krishna, Indra, everything you worship to Гирираджа Говардхан, and you can take darshan, and all kind of desire he can fulfill. И мы помним, как саму эту историю, где Кришна разупреждал своего отца, он говорил, не нужно поклоняться Индре. Посмотри, всем нас обеспечивает Гирираджа Говардхан. Давайте то, что мы приготовили для Индри, мы будем предлагать настоящему достойному лицу Гирираджа Говардхана. Он непременно тогда исполнит все наши желания. Yeah. So, Гирираджа Махарадж ки. Now, this all Брджаваси, nicely they are to decorate. And you can tell, breathe what, tell every places. И тогда все Брджаваси обрадованы, потому что Кришна пообещал, что появится сам Бог, потому что прежде они никогда не видели Индру, а тут Кришна пообещал, что появится
на самом деле можно увидеть, как все, что ты готовил, будет принимать это божественная личность. И поэтому все вражевасы не могли отказать Кришне, понесли свои приготовления, образовали целые горы различных вкусностей, гораздо даже больше, чем они готовили для Индры. И тогда Кришна начал поклонение Гирираджу Гавардхану, он предложил ему огоньки и предложил свои приготовления, и тогда вдруг действительно стала появляться какая-то огромная личность колоссального размера, как сам Гирираджа Гавардхан. Гирираджа Гавардхан — это царь всех гор, его тень, она падала до самого Матхуры. Сейчас таких гор вообще не существует. А тут вот такого размера появилось нечто, какая-то такая личность. И все вражевасы просто с открытым ртом смотрели на это чудо. И то, как у него появилось тысячи рук у этого чуда. И это чудо стало принимать все горы, казалось бы, всего этого просада. Они стали все испаряться во рту этого чуда. И все вражевасы были поражены и смотрели на это. А он просился больше. «Анайор! Анайор!» — кричал он. И вражевасы, конечно же, побежали принести еще этому чуду. Это же самому Богу. Они принесли еще то, что у них дома оставалось. И тут просил больше. «Анайор! Анайор! Несите больше!» А уже нести больше ничего не было. И тогда вражевасы с большими сердцами стали предлагать: «О, пожалуйста, мы вам предлагаем, вы и так самый большой, можете все это взять, все, что у нас там в амбарах лежит, все, что в садах у нас растет, все, что во Враджа-мандале принадлежит нам, пожалуйста, примите от нас все это». И тогда действительно все во Враджа опустело. Опустили все сады, опустили все деревья, все амбары, все зерно, все опустело. А он говорил: «Анайор, несите больше». И вот тогда вражевасы уже стали просить Кришну. Кришна предложил листок туласи, и именно это удовлетворило это чудо. Он сказал: «Татасту, хорошо, я исполню ваше желание». Все вражевасы просили только одно, чтобы только с Кришной было все хорошо, чтобы только больше не нападало никакие-то злобные демоны на Кришну, чтобы им не приходилось переживать за него и спасать его. И тогда Гавардхан сказал: «Татасту, я так и будет». И потом Кришна учинил поклонение. Поклонение сначала коровам, потому что это для них самое главное. Это то, как мы на Гавардхане, там Шрила Гурудева мы делали, предлагали коровам и огонек, и свои отпечатки. Помните этих испуганных коров, которые там метались по храму на привязи? И вокруг все их уходили. Это вот это... Гурудев и Вайшнава, они хотят привить в нас такие привычки, чтобы у нас, мы поняли это, приспособились, попали на ту работу. Потом Кришна сказал: нужно теперь всем браманам поклоняться. Кришна вообще очень любит браманам поклоняться. Потом все идут к Вайшнавам и делают тоже подарки. И сами и Вайшнавы тоже делают подарки. Там все то сари дарят, то конфеты дарят, то еще что-нибудь дарят. Это самая замечательная пара у традиции, потому что Кришна больше всего этим и доволен. Потому друг другу делаем подарки. Но еще как мы уважаем старших, как мы уважаем браманов. Вот этим больше всего можно благодарить Кришну. И Кришна сказал, что каждый, кто предлагает хотя бы зернышко Гирираджа Гавардхану, действительно больше никогда не будет ни в чем нуждаться. Нужно предлагать единственное, что с любовью еще. Ну а потом Кришна первый учинил эту парикраму, была замечательная парикрама и роскошный пир. Как у нас сегодня будет? How Vrajavasi they took parikrama, if possible, this taking in that between. Мы можем тоже поставить Гирирадж посередине, на них установить божества. Сейчас мы этот стол поставим на середину, поставим на них божества и будем вокруг их делать парикраму, какую Кришна учинил. И тогда Кришна и наше желание все исполнит. Еще на минуту присядьте. So many devotees, they are doing so many way they are held. So the Bhagavad telling, if going somewhere, Lord's pastime, if anyhow they are doing help this, this program, if he are very very sinful activity person, if he the all kind of sinful activity person, he can go to Goloka Vrindavan. If little bit only mindly help, their Harikatha is the going, very good thing. If little bit tell, if some Harikatha is the going. А также
Я хочу поблагодарить всех тех, кто участвовали в проведении этой программы. Писания говорят, что даже если человек очень-очень греховный, но он помогает в организации, в том, чтобы дать такую харикатху людям, потому что даже если люди некоторые не могли приехать, но прославляли эту харикатху, они все очистились от своих грехов. И все те, кто в этом участвовали, прилагали свои усилия, Кришна обязательно прольет на них свою милость непременно. And yesterday, maybe as today morning you are listening gopis telling, if this harikatha, you know, this such a harikatha is the game, eight kind of benefit is the game this harikatha. Сегодня утром мы слышали о том, как же полезно слушать харикатху. Мы слушали о восьми благах, которые приходят в результате слушания харикатхи. Yeah. So, what is the meaning of katha? Kam meaning the ras. Tha meaning is that this jeev, you know, get to establish this Krishna bhakti ras. This is the meaning of katha. Katha, что обозначает катха? Катха – это то, что устанавливает Кришну в сердце. Это сама церемония установления Кришны в сердце. So our whole scripture, they are telling, this association of Vaishnavas is the Tulayam, Labhanapina, Swargana, Apunarbhava. You want, the moment you come association of Vaishnavas, you can equal to this Swargana Mokhya. И Писание говорит, Тулаянам, Лавенапина, Сваргана, Апунарбхава. Даже мгновение общения от Вайшнава, слушать от Вайшнава, не сравнится ни с какими другими совершенствами этого мира. And the scripture telling, when only this Harikatha such a thing, when then who is the take Golok Vrindavan, and when coming associations with Katha, what you can understand, you can understand all kind of material existing of finishing now. И если у человека появляется возможность услышать об этом, получить такую катху, это говорит об одном. Это говорит о том, что заканчивается время пребывания в этой гостинице под названием «Материальный мир». So, Bhagavan Kapildev was telling, на сатанг прасангата мама вирджа самбидов бхават хритикар нарасайна катха. You know, he telling this in that катха is the расайна. This is not katha, is the medicine. This is not katha, is the nectar. So scripture, so many bring glories of this katha. Как только не прославляют катху в писаниях, они говорят, что это и расайна, и живительный нектар. Они говорят, что это и нектар бессмертия, и что это лекарство от всех недугов, и лекарство вообще от материальной жизни. So, who is that? Induleka. Induleka, see the tie arranging this katha all devotees. Induleka, Mani Manjari, Vrindadidi, Amal Krishna, he takes this rain. And there, this is the what name? This is the third name. Anapurna Didi. And this is husband name, Jasodananda. Also, Vrindadidi gives. Yes. Telling there are so many devotees here. The many we have somebody buddy, somebody mindly, somebody many everywhere there, everywhere to help. Итак, спасибо всем тем, кто принимал большое участие в этой харикатхе. Вот Инду Лекха Диди устраивал эту катху, Амал Кришна ей помогал, Анапурна Диди помогала, Вринда Диди помогала, Мани Манджари помогала. And there, Prabhu, they are making cooking, this Prabhu. Врачи Вилас, Прабху, every day, каждый день. Every day making very nice prasad for all devotees. Для преданных. And without prasad, everything useless, you know, you're not working. Без прасады все усилия были бы бесплодными. And here is the, and our, this Prabhu, what name? Prembala. Prembala Prabhu. Yeah, every day he bring prasad, taking, fed. You know, here all devotees, there are so many, I don't know this name. Madhavananda Prabhu, every day doing kirtan here with Anand Krishna Prabhu. Yeah. And his father, and his father, and their Jai Shri, all Didi, I don't know. Он говорит, Амал Кришна, его папа тут очень много помогал, премывала Прабху, и Диди, мама Амал Кришна Прабху. All Didi, Dada, everybody doing something. Все Диди, говорит, и Dada, все помогали. Everybody. To try help this bhakti. Пожалуйста, старайтесь всегда помогать в подобных проектах. So I pray to Gurudev. Gurudev gave to everybody blessing. Я молюсь Гурудеву, чтобы Гурудев всех благословил. And everybody got this Krishna bhakti. Чтобы все обрели Krishna bhakti. Okay. So and tell everybody try go to temple everybody. Every и пожалуйста, program. Не пропускайте, приходите.
храм на Миронеском. Yeah, and it, and you, everybody, all devas just try slowly, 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 slowly. Our association go to, you know, big, big association. И старайтесь помогать больше другим людям, чтобы увеличивалось число людей на нашей санге и была у всех возможность слушать харикатху Шрила Гурудева и слушать харикатху наших ачарьев. Okay, and you can tell Nagar doing very nice translate. So my English is not so good, so they're doing so much help me. И также благодарим Нагарджи, которая так замечательно переводила. Махарадж говорит, мой английский несовершенный, поэтому замечательным образом все переводила. And everybody clapping. So you can tell, you're staying in Tunga Vidyadithi house. You know, Tunga, she is looking very nicely to us, like this mother, how can look these children. He take to us by car, bring to her car. А также я жил в доме Тунга Видядити, я тоже ей очень благодарен, она ко мне Гопи относилась. Гопи Диди, Ачинтарупа Диди. Гопи Диди, Ачинтарупа, они относились ко мне как к матери, каждый день привозили меня, увозили меня. Yeah, they gave so much love, affection to us. Столько подарили мне любви. Yeah. So this their husband also did so much, always take to phone to contact with us. И его, ее муж тоже очень сильно помогал, всегда был на телефоне, на связи. Okay, so everybody also get blessed to me also. Пожалуйста, меня тоже благословите. And I can do whole life and serve to you. Чтобы я всю жизнь мог послужить вам. Okay. Nitai Gaur Brahmanande Hari Go. Так to go every bring all penifery and parikima. А теперь давайте устроим здесь Гирираджа Пужу. Jai Jai Ho Tumhari Jai Jai Ho Jai Jai Ho Tumhari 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 Jai J
Jagamaya Loma,
I'm gonna make you mine.
Thank you.
The next program, they can use this thing, you know? So the economy, the sharing is a credit, is Hare Krishna, Jai Sri Sri Guru Ramadhar Vikara Gridhar Yusriyada, Vinod Vihar Ji Bhargo, Nidhalila, Brahmishnasala Bhakti Sri Ram Siddhanti Goswami Maharaj Ki Jai, Nidhalila, Nidhai Gauru Brahmanande, Hare Nidhai Gauru Brahmanande, Разверните его. Лицом. Лицом его разверните. Окей. Yes. Нитай Гаура Примананда. Yes. И не разбегаемся еще. Сейчас еще одну секунду. А некоторые стесняются, мы здесь зеркало себя. А я хочу большая любви. Великая вещь. Она маленькая, она маленькая.
Спасибо.